Значит, что происходит? Мы заводим трактор на бригаде, садимся в трактор, едем к полю. К полю ехать примерно километров 10. То есть, все едет ровно, ничего не происходит. Проезжаем на поле, разлаживаем посевной комплекс, набираем обороты турбины, там запускаем севалку и начинаем сев. То есть мы сеем, где-то минут 10 мы едем, и происходит следующее. Детонация в двигателе, столб дыма и выбивает ошибку. После чего опять трактор едет нормально, то есть ни потери мощности нету, ничего, все хорошо, эта ошибка светится. Ошибку удаляешь, и буквально через 5-10 минут повторяется детонация, опять клуб дыма, опять ошибка, и вот такое происходит.